Субтитры еще DimaTorzok можно это мне? <laughs> Спасибо вам большое. Спасибо. Это надо снимать там, я не знаю. Лutes, неудобно так неудобно спать в аэропорту. Удобно, удобно спать. пошел такой, что 79 вышло, вышла из аэропорта 79, это не вышло, просто есть такой момент. Наши командиры очень хорошие командиры берегут своих людей и дают им возможность отдыхать. Получается, мы свою задачу выполнили, отработали без потерь, без человеческих жертв и и на данном этапе там люди продолжают пускай выполнять пускай задачи, есть бригада есть бригада, пускай и пускай есть разные пускай подразделения, пускай и мы пускай просто пускай меняемся. Пускай Дай бог, чтобы Россия им перестала вот это поставлять все, потому что они поставляют вот, и свой сброд, свой мусор выбрасывают сюда, чтобы мы их тут подчистили, так сказать. Воевать они не умеют. Вот, э, это можно даже, вот пример в видео, я скидывал Ялта, да, и он там погиб. Беги туда, вон, куда бежать, вон за право, за лево, там и все остальное. Мы когда стояли в Дьяково, через Дмитровку ходили много танков. Но в Дмитровке, через Дибров жили люди. И туда мы не могли просто накрыть. У нас был ураган рядом стоял. Мы не могли просто, мы могли всех сжечь. Мы там жили люди. Получалось так, что нельзя было. Вот это все бред там. Был режим прекращения огня. Типа приезжал кто-то там АБСЕ, у них какой-то новый э, там, губернатор кто там, Захарченко или как его, кто там, но, и никто не стрелял, и мы сидим себе, пьем чай, носочки перебираем туда-сюда, и сидел один бобер ихний, метров 200 от нас, и вогами стрелял в сторону Донецка, это ВОГ-25, это... Граната маленькая такая. 7 метров, да? О, и стрелял в сторону Донецка с ГП-25 гранатомета. Специально, как будто это мы укропы стреляем в город. И из минометов они стреляют. И на камеру стреляют оттуда, где-то. Стрельнет, прилетит, и тут русский журналист сразу, вот это укропы стреляют, и все стреляет. Если это все закончится, дай бог, оно закончится, все, чтобы не забывали своих убитых, которые погибли, э и не забывали раненых которые сейчас э, уже как бы физически не способны, допустим, работать там без рук, без ног, парни по 20 лет, чтобы заботились о них и помнили все время. Если у людей есть деньги, допустим, там, помогали как-то, потому что у нас, допустим, там, денег нет таких. Кто-то не понимает, кто-то там говорит, вот это все слили, все остальное туда-сюда. А дали отдали приказ. Если ты выполняешь его нормально, все ты выполнил, отработал, отошел допустим если сказали до конца стоять, стоять но там обеспечение очень хорошее идет все обеспечение. ящики колбасы нам привозят тоже волонтеры ну, понятно что государство у нас на коленях стоит но люди то у нас хорошие ну, как бы так аэропорт будем держать пока не скажут Сьогодні от, Турчину вручив, я от, не знаю, дуже швидко втік, от, якби, і мені пістолети всім фігурантам, да, кіборгам. От. І я от, знову, мені приємно сказати, це перший офіційний ствол від української аурамрії нашому. Е... Підписано Аваковим, не від армії. А. вообще я, блин. Ментовский, с... ментовский стол.